Поэт сказал, что Божье нарождение – это поцелунок неба с землей. А дудячимся Богу так само, и мы таким самым поцелунком. Про добрые учинки, про нашу молитву, про спробачение усім тим, кто что-то нам недоброе сделал. Может, мы забываемся об этом. Мы забываемся об этом и жадаем, как первый кто-то нас выбачил. Однако мы один одному виноваты. Мы один одному винные нечто. И тому сегодня, дорогие братья и сестры, такой радостный день вспомним об тем, об Божьей милосердности, об этом поцелунку неба с землею и об тем, что мы так само повинны жить этой идеей милосердности, милосердности до нашего ближнего. Я веншую всех вас, дорогие братья и сестры, католиков, инших верников, которые сегодня с нами святкуют это свято. Веншую так само и наших братов и сестер православных, которые рихтуются до такого же свята, радостных, повних Божої ласки, свято Божого народження. Нехай Христовий супокой володарить у ваших серцях і праз вас у нашій країні. Я ще раз со святом і так само, користуючись нагодою, жадаю усім щасливого нового року.